Ламікон обирай, скажи грибку, прощавай, спонсор показу. Формат. триває спеціальний ефір на радіо НВ. Ми звати Олексій Тарасовою. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Роман Світан, полковник запасу з інструктор. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! слава бажаю всім здоров'ям. Ну от бачите, є багато дуже таких новин, які мені здається варто саме у вас запитати коментарі щодо них, бо це ваша спеціалізація. От, бачимо, як наші колеги з видання РБК Україна. Вони пишуть про те, що посилаються на свої джерела в гур, що от ГУР атакувало заводи у Татарстані, де виробляють літаки Ту 22 М та Ту 160 М. Більше того, ми зараз можемо побачити, як в соцмережах поширюють фото та відео вибухів на територію цього заводу. Ми пам'ятаємо, що перший такий удар по Татарстану був приблизно два тижні тому, коли от ударили по заводу шахедів, а також по НПЗ, який знаходиться на цій. Території це далеко, це більше 1200 кілометрів. То у мене два запитання. Чи це означає, що от тих безпілотників у нас стало більше? І по-друге, а що нам відомо про заводу Татарстані, який виробляє ту 22М та ту 160М. Це Казанський завод, Казанський авіаційний завод, він завжди спеціалізувався на проводстві тяжолих бомбардировщиків. від Ту 160 це стратегічний, і ту 22 Ту-22М. Это как раз тот бомбардировщик, который может выполнять задачи с ракетами Х-22. Они некоторые к нам ходят. Ну а Ту-160 это стратег. У него основные ракеты это Х-101 и Х-555. Два барабана по шесть ракет он может ими работать. Единственная проблема у россиян это дальний стратегический бомбардировщик он очень прожорлив, если с точки зрения топлива смотреть, берет на борт три железнодорожных цистерны авиационного керосина. Ему надо очень большие хранилища уровня, примерно топливо хранилища уровня, как в Энгельсе, там чуть ли не целое подземное море, карстовые пещеры, залитые авиационным керосином, там тысячи, десятки тысяч тонн. Это, кстати, как раз одна из наших целей добраться до этого авиационного хранилища под Энгельсом и выполнить боевую задачу. Но Главное управление разведки продолжает уничтожение военных объектов на территории противника. Дальние, дальние беспилотники разного уровня. У нас есть несколько модификаций беспилотников. Они уже достают где-то до полутора тысяч километров. Потому 1200 это как раз боевой радиус. Это как минимум несколько беспилотников прошло на завод в районе 10 утра там было замечено очень много взрывов. То есть, я так понимаю, в районе десятка беспилотников прошло, выполнило боевую задачу. Перед ударом беспилотников включилась тревога. Значит, в принципе, ПВО у россиян на этом направлении сработала, по крайней мере, с, система оповещения. Но, тем не менее, часть беспилотников прошла, выполнила боевую задачу. В течение суток Главное управление разведки доложит о поражениях, которые были нанесены по этому заводу. Надо просто понимать, что беспилотник, конечно, он это не ракета, которая может нести, там, допустим, полтонны боеприпасов и отработать по э, авиационному заводу или по любому военному объекту такого уровня. Для этого надо именно ракета. Беспилотник он э, может нести ну, 50-70, ну, до 100 килограмм максимум. То есть пока у нас не будут ракеты с такой дальностью, мы, нам придется использовать там несколько десятков беспилотников для того чтобы нанести такой серьезный ущерб. Ну, от розуміємо, ну але дуже хороші новини. Хороших новин е, саме на сьогодні стану на сьогодні достатньо багато. А інша інформація, яка з'явилася, от е, різні медіа посилаються на свої джерела у розвідці, йдеться про те, що е, от, українські дрони також атакували у Мордові такий радіолокатор 29 Б6. Він називається контейнер. Йдеться про те, що він його дальність виявлення близько 3000 км. кілометрів. Це в такому місті Ковилкіно знаходиться. Це вже не вперше. Ми намагаємося, я так розумію, знищити або знешкодити цей радіолокатор. Повідомляється, що близько 680 кілометрів дистанція від українського кордону. Чи можете розказати, що цей контейнер, що цей радіолокатор, яку яку вагу, яке значення він має? Это продолжение выполнения боевых задач главным управлением разведки по завоеванию превосходства в воздухе. Такие подготовительные этапы перед заходом F-16. Дело в том, что такого рода локаторы, это локаторы за горизонтной связью. У него как такового радиогоризонта не существует. В основном обратный сигнал гасится за счет дальности. То есть мощнее сигнал, да, дальше он идет. В основном используется режим отражения радиоволн от ионосферы, то есть движение в до, в, в, вокруг Земли практически возможно, если, если серьезный сигнал. Вот сами локаторы — это часть комплекса. Основная система управления, она, конечно, под землей, в бункере, но, тем не менее, выполняют вот такие задачи по уничтожению локаторов. У них они есть, они будут их разворачивать. Но, но однозначно их немного. То есть уничтожать локаторы, уничтожая локаторы, можно вывести из строя всю систему загоризонтного контроля. Они практически видят чуть ли не до Польши. То есть эта станция практически до Польши всю Украину точно видит. И нам очень важно. А видит, естественно, авиационные цели разного уровня то есть самолеты, крылатые ракеты, да даже большие беспилотники в том числе, потому это один из вариантов выполнения боевой задачи уже по прохождению беспилотника. Вот сейчас идут такие тандемные удары, если вы заметили, тандемные удары, сначала идет уничтожение локатора, потом идут беспилотники для того, чтобы пройти, то есть снять проблему по прохождению, особенно на большие дальности. Это было видно вот по работе с Мордовией и по работе по Казани. Это было видно в том числе и по работе службы безопасности. По небу небо У было уничтожено. Перед этим Каста 2 Е2 были уничтожены. Это радиолокационная станция. А после этого пошли наши ракеты по Крыму, по Луганску, по Бердянску. А то есть вот такие тандемные удары с участием всех структур, которые, всех силовых структур, которые могут выполнять такого рода действия. Ну, от також маємо поговорити про важливість удару по аеродрому в Джанкої. Як повідомляється, там 39-й вертолітний полк розміщується чи розміщувався. Маємо навіть інформацію з кримських пабліків, так ну тобто мається на увазі з окупованої території, що там могли загинути бути ліквідовані. Давайте так приблизно 30 окупантів. І десь 80 отримали поранення. Ми не можемо поки що цього підтвердити, але маємо фотографії. Графії, які публікують саме расисти, там можна побачити фото цього аеродрому. Ну з того, що ми бачимо, це дуже дійсно схоже на те, що був знищений комплекс С400. То от, як ви оцінюєте важливість цього удару, як ви оцінюєте важливість безпосередньо аеродрому в Джанкої, ми пам'ятаємо, що на території тимчасово окупованого Криму це ну не, не один їх достатньо багато. Цих військових аеродромів. Ну нет, там не так много. Там всего лишь пять аэродромов, которые используются для военных целей в Крыму. Причем Джанкойский и Севастопольский попадают постоянно под удары наших дальних средств поражения. Но, тем не менее, на Джанкойском они располагают, расположили и систему ПВО, и там есть часть вертолетов, которые были переброшен еще в прошлом году после удара атакамсами по Бердянску и по Мелитополю. Тогда три аэродрома были поражены атакамсами, ракетами М-39 м М39ами из Хаймерсов. А под Луганском, под Бердянском и под Мелитополем. Больше 20 бортов было повреждено. Вертолета, вот часть из них ушла в Джанкой под прикрытие системы ПВО. Скорее всего отработали наши партизаны по уточнению координат. Дальше разведка, доразведка, корректировка огня отработали. Вариант, вариантов несколько. Россияне говорят о том, что пришли баллистические ракеты, около 6-7 штук, ну, грубо до десятки. То есть это могли быть Атакамсы, те же ракеты М-39. Но, скорее всего, это работа все-таки нашей авиации. Последнее время мы видим, как работают Су-24 работают с Шеду, с Калпами и по Луганску был серьезный удар, нанесено серьезное поражение. Недавно, несколько дней назад, удар был по штабу 810-й в Севастополе, 810-й бригады морской пехоты. Удачный удар, там сейчас ждем подтверждения уничтожения верхних, верх, верхних управленческих кадров есть там такая информация. Ну и удар вот под Джанкою. Скорее всего, это такая плеяда из одной, из одной ветки ударов. Плюс параллельно идет уничтожение РЛС. Я об этом уже сказал. То есть и Каста 2 е была уничтожена СБУ, и Небо 2 Небо было уничтожено СБУшниками. Ну работают гуровцы уже по, дальней, по дальним системам связи. Пане Романе, а от чи ви розумієте, чому е, в контексті цього удару по аеродрому в Джанкої дехто говорить, що а е, може, це от якісь нові ракети, які е, ЗСУ зараз використовує? Звідки може взятися м, ну, навіть такі чутки? Діло в тому, що у нас розробляється, у нас КБ Луч розробляє Ніптун, причому. увеличивает производство. Уже есть новые базы, на которых не в Украине, то есть они расположили в третьих странах производство ракет. Ракета Нептун – это береговой ракетный комплекс на базе ракеты Х-35, Х-35У, старая советская ракета, из нее модифицирована, то есть на ее базе был КБ Луч был модифицирован до уровня Нептуна, дальность 300 километров а по наземным целям до 400 километров. В принципе, эти ракеты с уже с боевой частью до 300 килограмм могут выполнять и такие задачи, в том числе это крылатая ракета, это не баллистическая, это крылатая ракета до да, да, звуковая, но тем не менее довольно таки э, высокоточная. Она же уничтожила в прошлом году было хорошее эффектное видео э, С-400 э, на западе Крыма, э, причем э, С-400 ее даже не заметила, то есть э, заход уничтожения был непосредственно по системе управления этого комплекса. Примерно та же самая картина, как это было и в Джинкуе в том числе. Поэтому сейчас нельзя исключать ни один вариант, это может быть несколько вариантов, один из которых баллистическая ракета, либо атакам, либо, допустим, наши же громы. А почему? Потому что у нас как минимум 300-километровые баллистические ракеты гром мы их производили, передавали в свое время саудитам, то есть у нас это тоже производственная цепочка осталась, если она вывезена за пределы страны, то мы в принципе можем получить еще и свой гром. В ближайшие сутки это будет подтверждение Генштаба, и мы тогда поймем, каким именно вооружением наносился удар. Может быть, даже это было такое тандемный удар и крылатыми, и баллистическими ракетами одновременно. Пане Романо, ну от ви сказали про те, що зараз дійсно такі тандемні удари здійснюють наші спецслужби по території Росії, по території тимчасово окупованій України. І ми розуміємо, що ну це усвідомлюють наші вороги. Звичайно, що ми маємо діяти на випередження? То на вашу думку, який крок від росіян ми зараз маємо очікувати в контексті того, що вони бачать, так що українські безпілотники прилітають по їхніх заводах, нібито в глибокому тилу? про те, що їхні зараз системи ППО знищуються, що б'ють по їхніх аеродромах, чи там, наприклад, по такій базі в Луганську, який крок варто очікувати від нашого ворога зараз? Однозначно они сейчас активизируют свои системы разведки, активизируют тех кротов на нашей территории, разведку, которая будет корректировать, то есть разведывать, доразведывать, корректировать артиллерийский и ракетный огонь россиян. У них есть возможность, допустим, той же баллистической до 500 километров типа «Искандеров», аэробаллистой типа «Кинжала» до 2000 километров практически в любую точку попасть. Потому сейчас нашей контрразведки надо уже провести определенные контрмеры по ликвидации вот этих групп. Они сейчас будут искать механизмы производства, завоза или выполнения боевых задач нашими системами по поражения. У нас это одна единственная на данный момент, единственный механизм, одна такая отрасль, которая на нашей базе это наше производство, которое мы можем работать по территории России. Они прекрасно понимают, она увеличивается. Увеличивается количество FPV-дронов, увеличивается количество тактических дронов, увеличивается количество оперативных дронов с дальностью под 100 километров. У нас очень хорошо уже эти дроны работают и естественно стратегии, то есть такие те дроны, которые тяжелые дроны, которые доходят вот и до Казани, в том числе, до Казанского авиационного завода. Это еще не предел, то есть дрон такого уровня он в принципе может пройти до 2000 километров. Нам надо доставать до Уральских заводов, до Урал, Урал-Вагонзавода, ну и так дальше. Произ... Увеличится производство, и это понятно уже и дальности наших крылатых ракет и они будут увеличиваться как минимум за дальность под тысячу километров. То есть это наше производство, россияне сейчас будут его искать, попытаются его уничтожить разными путями, потому надо быть предельно внимательным, особенно в ближайшие дни, в ближайшее время, как раз проводить мероприятия против работы российской разведки. Ну, от ми побачили, бачимо зараз так ту трагедію, яка сталася в Чернігові. Туди прилетіли три, три російські ракети станом на зараз, коли ми з вами розмовляємо, відомо про те, що 14 людей загинуло. Відомо про те, що шість безвісти. Навіть від президента Зеленського ми почули, що на жаль, кількість загиблих може зростати. Велика кількість таких також поранених. От той факт, що три ракети прилетіли в Чернігів майже в центр міста. Чи це підтвердження тієї тези, яку озвучував президент Зеленський, що в нас недостатньо ракет для ППО, чи це ну, та сама балістика, від якої ми ну дуже погано захищалися і раніше? Я учився літати в Чернігівському льотному училище. Для мене Чернігів – второй радний город, тому знаю прекрасно цей город. а потом еще и был инструктором в этом училище, поэтому там больше десятка лет провел. И знаю прекрасно Чернигов, компактный город. Туда, в принципе, любая ракета, которая заходит на город, она нанесет, особенно такого уровня, как баллистика, кинжалы. Это по полтонны боевая часть, три ракеты полторы тонны. То есть она однозначно нанесет вред мирному населению. И россияне это прекрасно знают, потому выполняли в чистом виде геноцидный удар, то есть это в режиме террористической атаки. Сейчас как минимум мы уже знаем о погибших больше десятка человек, а реально таких ударов гибнет десятки и получают ранения десятки человек, потому это еще не конечные цифры царства небесное нашим погибшим гражданам. Но проблема проблема здесь намного глобальнее, не не только там использование определенных ракет, это, это наша проблема, недостаточная плотность системы противовоздушной обороны, особенно защита от баллистических целей. Вот хотелось бы услышать хотя бы озабоченность от организации озабоченных наций. вряд ли мы услышим даже это это после гибели, граждан чернигова после этого удара это чистом виде геноцидный удар то есть россияне в режиме террористической атаки на они могут продолжать выполнять эти задачи потому что террористическая организация российская федерация поставила себе задачу уничтожить украинскую нацию украинскую государственность и прикрыться мы от этого можем только развалив российскую федерацию но до этого надо прикрыть наших граждан хотя бы большие города, места компактного проживания. Чернигов один из таких городов. Чернигов, Харьков, Сумы, Херсон, Николаев, Одесса. Да, в этот порядок можно продолжать. Но для прикрытия такого города, как Чернигов, допустим, надо как минимум, как минимум один зенитно-ракетный комплекс «Патриот» или «СМТ». С радиусом 30-40 километров по баллистике, по большому счету, этот комплекс мог бы прикрыть город сбив ракету, ракеты все равно, конечно, даже в уничтоженном, в уничтоженном состоянии упали бы на Чернигов, но не принесли бы такой беды, как, минимум. Потому надо поднимать, ну, вернее, продолжать поднимать этот вопрос по поводу передачи нам именно зенитно-ракетных комплексов противобаллистических. Патриоты есть, сотни комплексов Патриот, это тысячи пусковых установок, и есть у наших партнеров. Соединенные Штаты, Ближний Восток, Европа, Азия. Десятки, десятки комплексов в каждом регионе есть, и надо однозначно работать над передачей именно этой компоненты. То есть уже армейские для армии, для выполнения задач, может быть, средней, малой и средней дальности, а города надо прикрывать ЗРК уровня противобаллистических. Я впевнений в тому, що кожна людина, яка зараз слухає чи дивиться наш ефір, погодиться з вашими словами. Дійсно, ну такі трагедії, які стаються в Чернігові, вони можуть повторюватися саме через те, що наші західні партнери зволікають з тим, щоб надати нам ППО. Вони щось сильно переживають, щоб прикривати себе, де війни ніякої немає. Пане Романе, я вам дуже дякую за цю розмову. Роман Світан, полковник запасу ЗСУ, супіот інструктор, був з нами на зв'язку. Далі у нас будуть новини. Після новин мій колега Іван Яковина продолжит цей ефір. Підписуйся на канал Радио НВ ось тут.